Так, значит, Сегодня 3 декабря я, член громадської ради, прийшов познайомитися з представниками спілки інвалідів Великої Вітчизняної Війни, Збройних Сил і Малозабезпечених в місті Києві. Вони знаходяться по адресу вулиця Славгородская, 27. Мы э, пришли э, для того, чтобы с членами Громадской Рады, я член Громадской Рады, Назаренко Борис пришел познакомиться с деятельностью активной, интересной и самобытной организации. Спасибо. Значит, я являюсь керевником юридичного объединения в спилки инвалидов Великой Величественной Администрации, в целом, мало забеспечена. У меня три высших образования, к сожалению, но так получилось. Как вас зовут? Меня зовут Курзан Наталья Николаевна. Все, спасибо. И если нужно, вы представьтесь. Так, я общаюсь с Сейфулин Юрий Вагизович. Голова Наглядовой Рады. То есть вы, по сути, керевник? Да, нет, это контроль. Это контроль. А, а, а вот это письмо подписал... Руководитель его здесь сегодня. Нет. У нас его. есть голова, а, а, вы вы а кто? А я керевник юридического отдела. Это можно взять, да? Конечно, да, все. Понятно. понятно да? <клышко> мы хотим себе здание взять. Хотя бы мы сейчас уже договорились с ветеранами вот этой спилки. Объединиться. Они на Лениках 21. У них маленькая комнатушечка, там Жеки есть. Да, ветераны, да. Да, вот, есть такая, да? На да, первом этаже, там? Вот. да? Но там да. один этаж, там поднимайся пока на лестницу. Там два этажа, но там на первом этаже, да. На первом этаже. Там где ЖЭК. Я понял. Да, Жек, Вот тут с правой стороны идут, а там чуть-чуть дальше комната у них есть. Мы хотели там напротив освободилась так нам не дали. Почему-то. А сейчас я покажу, какие у вас Мы их все ламинируем. Правильно, нас... просто в этот закат, я понял. Да, мы ламинируем. Да. Вот. А, Расскажите на камеру, что э, вы хотите. Показать. Мы, мы во-первых, да. во что хотим. Мы хотим, чтобы нам помогли деньгами, потому что у нас очень много инвалидов, которые вы уже, мы уже с, с помощью просим. Мы очень многие подаем письма на организацию. Сейчас вам принесу, минуточку, я просто покажу. Вот, Пожалуйста, видите, вот звоню меня. Мэру Киева. Теперь вы, можно про Кинкисарайского а, да? организации? М? 200. Ой, Гиза, сколько у нас сейчас? Без, без... Прямой 210. 210. 156 сегодня. 156 это, это после, после слияния. То есть, да, у нас планируем. было слияние. Угу. Это власт. Там же написано. Нет, у нас после санкета. А, потом... понятно, хорошо. Так, еще. Так а вы хотите с этого э, здания сделать другое здание, да? Нет, мы, вот вообще-то мы, да мы, мы хотим его подлатать немножко, а хотя бы для этого. Но нам сейчас людей надо куда-то, чтобы они приходили. Не сейчас, ну, да. вот, потому что у нас бывает очень много э, приходят людей, есть которым еще? надо выдавать консультации, давать, давать ну, вот, там, помощь, да. оказывать. Ну мы как оказываем ну, помощь? Да. помощь? Юридическую, это надо составлять исковые заявления, это надо им консультацию давать. У нас все дела сложены, то есть тут по папочкам вот. Он у нас уже сейфик за себе организовал. У нас следующий вопрос. Да. Значит, телефон мобильный, телефон рабочий. Сейчас я вам покажу. Так, что как? Надо будет подготовить на страничку, может быть, полторы какую-то текстовочку. Что -то сделано за прошлый счастье. год организации. Да, Дети военные Какие 130. направления? А, да. у, у нас всех инвалидов, не инвалидов, а инвалидов, там, ЧАЭС, ликвидаторы, да, да, да. дети войны и так далее. ЧАЭС у нас есть... Это, Это и дети, вы потом страничку нам дадите... Смотрите, да. вот, мы подавали... Вот, депутату Ляшко, да. Депутату Порошенко. А ответы есть у них? А? а Ответ есть? есть только один от клычка. Что написал? Да. Вы, почти не можем вам ничем помочь. Да? Извините, что я помогу. И что написала? Значит, написали, что наши документы были переданы в высшую, в, в, этот, в высшую Раду юстиции, но ответа больше мы не получали. А чем а тут юстиция, если вы просили денег? Мы не о деньгах говорим, мы спросили, какие у нас достижения. Достижения. Ну, я не могу чем, чем занимались э -э, завод там? Какие у нас достижения? Да. А с каких квадратов Мы обращались о том, чтобы провели иллюстрацию что? по поводу правомерности перевода судейских, которые принимали по первой инстанции решения, ну я тут все расписала, что судья, ящики, судья Фрич, полу... уходили Но решение. Не ответили, да? А? Нет, не ответили. Один только Клычко ответил. Не, клычко только. вообще? Да? А? Нет, лишко, нет. Ни ряшко, не, не Лешко, не Клычко, кладь... только один Клычко ответил. А еще и в печати какой-то проходило, чтобы у нас, понимаете. Потому что у нас он, Вагизович состоит еще в казачестве, я тоже состоял, в казачестве состою. Вот. И там есть типа печатное слово, чтобы где-то где то какие то у нас были достижения. Вот просит человек, дайте хоть на листочек. Хоть мы, дайте по на листочек. Мы, вот, у вас статья, подписка на газеты. А, да. я же... На газеты, это, допустим, инвалидам, которые не ходящие, которые не могут бегать туда-сюда. Что-то выписывается. Немножко самое, mm -hmm. парень, парень, И, парень Следующий вопрос. Себе. 45 тысяч на празднование, там, День перемоги, День независимости. Это на что? Это ну, э, образно на стол, на продукты? Это, да? это В этом на плане стол, месяце. на автобусные, как обычно. для собора было mm -hmm. А еще у вас э, такой вопрос. У вас есть какие-нибудь подшефные школы, которые вот, помогают? Школы у нас... А, у нас как? Общий образовательный образ. есть, Нет, У нас есть место первое. Она, нас ш... Мы этим не, не мы не, не мы эти, мы эти пока не занимались. А? Извините, пожалуйста, вот мы находимся в частном секторе, в частном доме. Это здесь юридический адрес или все-таки уже организация? А, ну, э, а фактически тогда я а, фактически. Да. Фактически я же говорю, мы хотели взять Олейника э, 21, подавали заявку. Я вам сейчас могу показать. Вы вот, расскажите пока. Значит, мы подавали заявку. Но сказали, что таких помещений сейчас нету. И мы поэтому объединились с нашими вот этими друзьями. А как здесь ну, зовут? Олейника мы подавали на Оленника 21. На Олейника 21. Там уже. То есть вот этот дом к, не, а к организации с имеет отношение с только сейчас. к юридический адрес. Инголеды, да? А, вот, а вот если себе во дворе стоят машины, это тоже члены организации? Которые были рождены в концлагерях. Тут женщин забирали, когда они там беременели, рожали детей. Это путники концлагеря. В неких условиях. Вот это мы с ними объединились вот это договорились, что мы будем ну, как-то соединять. Потому что сейчас а люди к нам приходят не только, но вот, а вечером могут приходить. Вообще-то в основном место очень много людей, то очень срочно надо. Вот у нас сейчас у женщины большая, ну как, большие неприятности. Так она